Это выпуск об одном из самых красивых городов Германии, столица Первого рейха и четвертый город по размеру в Баварии. Регенсбург расположен в месте слияния трех рек – Дуная, Нааба и Регина, который также известен как самый северный город Италии. По двум причинам. Он входил в состав Римской империи как Кастро Реджина, а еще в городе множество башен, которые богатые горожане строили, вдохновляясь итальянским стилем. Начинаем прогулку с настоящей готики. Это кафедральный собор Святого Петра. Это уникальное сооружение высотой 105 метров. Собор начали строить в 1273 году, на месте предыдущего сгоревшего. Изначально собор был построен без башен. Окончанием строительства собора считается 1870 год. Именно тогда и были завершены башни собора. Кстати, на фасаде собора под распятием можно увидеть святого Петра, сидящего в лодке и держащего ключи от рая, что послужило образом для герба города, который тут можно встретить повсюду. В общей сложности собор строили 600 лет. В качестве материала был выбран песчаник, который имеет такое свойство, как со временем темнеть и зеленеть, поэтому собор и выглядит немного пятнистым. Внешне собор напоминает младшего брата Кёльнского собора, он чуточку меньше, но тем не менее это не только главный памятник готической архитектуры Баварии, но и в Германии в целом. Кстати, инициатором и главным спонсором перестройки собора был сам король Баварии Людвиг I. В честь него установлен памятник справа от собора. Внутри собора можно найти самый большой подвесной орган в мире. Звучит он просто великолепно. При желании, я думаю, что не составит труда найти запись выступлений в интернете. А еще тут можно увидеть смеющегося ангела Гавриила, стоящего напротив статуи Марии. Вот эта вот башня, она называется Ослиная башня, она старше собора. Вот такая вот история. То есть она изначально использовалась как, чтобы доставлять материал для строительства собора, но впоследствии ее решили оставить. И вот она до сих пор стоит. Ослиная, я так понимаю, потому что там внутри такая винтовая дорога, типа как для ослов. Но это не точно, лишь мои предположения. Как я уже говорил, собор построен на месте предыдущего собора, который сгорел и который был построен на месте развалин от порта Праетория, главные ворота старого римского поселения Кастро Реджина. Считается, что они были построены в 179 году нашей эры по приказу самого императора Марка Аврелия, того самого последнего из 5 хороших императоров. Это одно из самых старых сооружений на территории Германии. Ворота не просто частично сохранились, они используются в качестве существующей стены. Проходя мимо них, а также мимо знаменитого дома Голиафа, на котором с 15 века красуется картина библейского сюжета «Давид и Голиаф», направляемся к следующей цели – мост. Но это и не просто мост через Дунай, это также и главное общественное пространство города. Здесь горожане отмечают праздники, встречаются с друзьями и даже проводят концерты. Что-то не происходит у нас на мосту. Вот, например, свадьбы. В общем, летом около моста кипит бурная жизнь. Сам же мост называется Штайнерне Брюке, или Каменный мост, построенный в 1146 году, является настоящей визитной карточкой города, а также одним из старейших мостов Германии. Сооружение по тем временам было инновационным, а самое главное – жизненно необходимым, ведь до этого через Дунай не было ни одного моста между Ульмом и Веной. Кстати, ролик про Ульм у меня уже есть на канале, рекомендую, ведь там в Ульме действительно есть на что посмотреть. Короче, именно в этом месте когда-то строители кушали сосиски в перерыве, а потом опять строили вот этот вот каменный мост. Это, конечно, красивая легенда и частично правда. Официально же считается, что здание было офисом строительной компании во время постройки моста. После окончания стройки контора покинула это место, а на ее месте открылась сосисочная. Это место обязательно к посещению.
Этот мост задал моду на строительство аналогичных сооружений по всей Европе. Например, знаменитый Лондонский мост или не менее знаменитый Карлов мост в Праге, по слухам, использовали технологии этого моста. Каменный мост позволил городу пропустить сквозь себя торговые пути, что принесло в город дополнительные деньги. С южной стороны моста у основания были солевые мельницы, которые были сожжены в 1633 году. Тогда же и был взорван 4-й пролет моста, а взамен использовался деревянный настил аж до 1790 года. Эти ужасные разрушения проходили в рамках битвы за Регенсбург во время 30-летней войны. Мост также имел 3 башни, но в настоящий момент сохранилась только одна – Южная башня или Мостовая башня. 2 другие были утрачены в ходе 30-летней войны и потом уже в ходе Австрийско-французской войны в 1809 году. Знакомьтесь, это Брукмандл или мостовой человечек. Он сидит в месте самой верхней точки моста. Он здесь с 1475 года, а юноша смотрит в сторону собора. Кстати, это уже 3-я реинкарнация мостового человечка. Первый уничтожен во время пожара в 1555 году, а второй в 1810 году. Его остатки можно увидеть в городском музее. Ну а 3-й стоит с 1849 и по сей день. Существует версия, что это архитектор моста или же помощник архитектора, который смотрит за прогрессом строительства собора, так как архитектор собора и архитектор моста поспорили, кто первый построит свое сооружение. Но на самом деле это неправда, так как мост был построен за 100 с лишним лет до начала стройки собора. Но тем не менее это красивые легенды о строительстве, и как обычно в этой легенде замешан дьявол, который заключил договор на строительство моста с архитектором для того, чтобы обогнать строительство собора, а в обмен дьявол попросил первые 3 души, которые пройдут по мосту. Мост был построен за рекордные по тем временам 11 лет. Но архитектор же обманул черта и пустил первым по мосту животных. Похожая легенда есть и про Фрауенкирхе в Мюнхене, и про Кёльнский собор. До 2005 года через мост проходили автомобильные пути, а когда-то даже и трамвайные пути. Трамвай в городе существовал до 1964 года. Сейчас в городе нет трамвайного транспорта, но здесь, в Германии, умеют работать над ошибками. В данный момент идет проработка плана о строительстве 2 линий городского трамвая, которые обещают закончить к 2030 году. Но маршруты будут проходить через другой мост, а мы добрались до следующей локации – штат Амхоф. Каменный мост соединяет старый город Регенсбурга с кварталом штат Амхоф, который так же, как и старый город, причислен к памятникам ЮНЕСКО. Здесь расположена старейшая больница Святой Екатерины. Она тут с 1226 года, которая, кстати, варит отличнейшее традиционное баварское пиво, которое можно выпить тут же, в Биргартене. А тем, кто не пьет пиво, рекомендую мороженое, оно здесь тоже вкусное. Этот район существовал как отдельный населенный пункт до 1924 года, а после вошел в состав города Регенсбурга. Это трудно представить, но по сути это всего лишь 100 лет назад. Сейчас это выглядит как неразрывный город. Кстати, помните Брукмандла? Это кафе в его честь. Какая красота! И помоечки, снова красота. Помоечки, снова красота. Ну а если пойти дальше, вот сюда, вот к этой церкви, то отсюда откроется удивительный панорамный вид на город. В целом в квартале множество интересных кафе, а зимой тут одна из лучших рождественских ярмарок. Тактично промолчу об истории здания с надписью «Колизеум». О таких вещах не очень хочется рассказывать. В этот день мы также посетили Гризершпиц. Это такой мини-парк в месте слияния 2 рек – Дуная и Регина. Возвращаемся обратно в старый город, кстати, мимо музея судоходства. Лично я в нем не был, поэтому рекомендовать не могу. Ну а мы держим путь на кофе, мы идем в Штрудельную. Из-за особенностей конструкции моста около его опор возникают водовороты, которые тут называют Дунайский штрудель.
Кстати, запомните это место. Здесь делают, по моему личному мнению, настоящее произведение искусства. Лично я знаю как минимум 2 таких места со штруделями в Регенсбурге. Одно из них около моста и дома Голиафа, а второе недалеко от Нойпфарплац. Именно сюда мы и пришли в этот раз. Место проверенное. В общем, это шедевр. Это про искусство. Но, к сожалению, удовольствие это не дешевое. Один такой штрудель стоит 8,5 евро. Я не особо-то и сладкоежка, поэтому мы взяли по кофе и 1 штрудель на двоих. После кофе отправимся к старой ратуше. Это старая ратуша, ранее исполнявшая свои функции, а сейчас это музей. Включает в себя 55-метровую башню с часами, которая является самой узнаваемой в городе, а также пристроенное к ней здание Рейхстага, где проводились собрания Священной Римской империи или Первого Рейха. Кстати, именно в этом месте было объявлено о распаде империи в 1806 году. Последний император Франц II сложил с себя императорские полномочия из-за выдвинутого ультиматума Наполеона. Империя существовала с 962 года по 1806 год, а это почти 850 лет. Город Регенсбург был столицей Священной Римской империи, а точнее одной из них. Список столиц впечатляет, здесь и Рим, и Вена, и Прага, но все же главной столицей считают Вену. На входе в рейхзал дежурит 2 каменных стража, их зовут Шуц и Труц. В подвале старой ратуши работает музей пыток, мы там не были, поэтому ничего о нем сказать не можем. Напротив башни находится кофейня Принцесс. Табличка на здании говорит, что это первый кофе-хаус в Германии, открытый в 1686 году. Хотя я слышал, что первая кофейня была открыта на севере Германии. Какая из них более первая и в чем отличие, если честно разбираться не хочется. Вероятно, это не так важно. Если не первая, то вторая кофейня в Германии. Название кондитерских изделий тесно связано с историей города. Тут и сладкие соборные воробушки, и дунайский пароход. Цены, возможно, не самые гуманные, но на правах эксклюзивности и историчности места, наверное, это нормально. А мы отправляемся к следующей цели. По небольшой улице мимо замка идем на Хайплац. При входе на Хайплац в оконной рамке гладим мышку. Ее нужно погладить на счастье или чтобы вернуться в этот прекрасный город снова. Это здание Neue Waag, построено в 1300 году. Считается, что это замок. Позже, в 1441 году, здание перешло к городу для размещения главных общественных весов. Отсюда и название «Новые весы». Помимо мышки, в настоящий момент здесь располагается судебный орган города, а также магазин музыкальных инструментов. Итак, Хайплац – это площадь, расположенная в историческом центре города, окруженная красивыми зданиями, арками и средневековой атмосферой. На этой площади множество кафе, ресторанов и магазинов, а также здесь проводятся различные концертные мероприятия и, конечно же, рождественская ярмарка. В центре площади стоит фонтан юстиции. Здесь богиня юстиции с весами и мечом в руках. И стоит она тут не просто так. В этом месте в эпоху средневековья проходили публичные казни, а также рыцарские турниры. До 90-х годов площадь переживала свое не лучшее время. Она была автопарковкой. Но хорошо, что здравый смысл победил, и теперь мы имеем такое прекрасное общественное пространство, на котором проводятся различные мероприятия и фестивали. Это самая высокая жилая башня старого города. Высота 50 метров.
Она как будто из декораций фильма о Средневековье. С 1985 года здесь располагается студенческое общежитие. Изначально это было четырехэтажное здание, построенное в 1260 году, ну а со временем было еще пристроено 4 этажа. Название башня получила из-за ресторана, который располагался здесь в 17 веке. Кстати, здесь есть и внутренний дворик, который можно свободно посетить, что, конечно же, я и порекомендую. Следующая наша цель – это главная площадь города Нойпфарплац. После смерти императора Максимилиана I в 1519 году возникла неразбериха во власти. Город Регенсбург воспользовался этим и 21 февраля постановил, что все евреи должны покинуть город в течение 2 недель. Квартал был сожжен вместе с синагогой и школой. Надгробные камни жители крепили на фасады стен как трофеи. Конечно же, это темная и нехорошая глава города. До середины 90-х остатки еврейского поселения все еще были под площадью. На месте бывшей синагоги создан мемориал, который успешно интегрировался в городскую инфраструктуру и стал отличным общественным местом. А наша следующая цель – это Штадтпарк. Когда-то это был парк Лип, кладбище во время чумы, ну а в таком виде парк существует с 1910 года. Тогда отмечалось столетие присоединения Регенсбурга к Баварии. И да, до 1810 года город не был частью Баварии. Регенсбург имел статус свободного имперского города, то есть подчинялся непосредственно императору, который, как я уже говорил ранее, отрекся от короны в 1806 году, а 4 годами позже некогда столицей империи становится провинциальным городом Баварии. Что же касается парка, то это самый большой парк в городе, но территория парка всего 9 гектар. К примеру, английский сад в Мюнхене имеет площадь 370 гектар, Тиргартен в Берлине 210 гектар. Другими словами, это самый большой парк из всех маленьких парков. Но нам повезло застать в парке цветение магнолии. Атмосфера здесь невероятная. Чувствуется, что уже лето, хотя только вот начало апреля. Очень часто говорят, что город Регенсбург полностью уцелел во время Второй мировой войны, но на самом деле это не совсем правда. Церковь аббатства Обермюнстер была построена в 8 веке, но была разрушена в марте 1945 года. Вот все, что от нее осталось. Каменный мост также был частично разрушен. Конечно же, это не такие серьезные разрушения, как были в Кёльне, Дрездене или Гамбурге, где по оценкам только за одну ночь бомбардировки погибло 40 тысяч жителей. Но предлагаю не ворошить трагичное прошлое, а отправиться посмотреть настоящий монастырь 8 века. Церковь при монастыре Святого Эмирама, самая старая сохранившаяся церковь в городе. Сам монастырь был основан в 739 году, а строительство церкви началось в 780 году. На мой взгляд, это самая красивая церковь города. Собор Святого Петра или Регенсбургский собор – это настоящая и красивая готика. Собор великолепен снаружи и задает узнаваемый вид городу. Эта церковь раскрывается внутри. Это был выпуск о городе Регенсбург, об одном из самых красивых и уютных городов Германии. В некоторых странах его до сих пор называют Ратисбона. Это самое первое название города, которое ему дали еще кельты.
Его история тесно связана с римским императором Марком Аврелием. Город поражает интересными и историческими местами. Тут в старом городе количество достопримечательностей на квадратный метр просто зашкаливает. И тут и там таблички с исторической справкой. Про все, конечно, не рассказать в одном ролике. Мы не успели многое. К примеру, Ирландская церковь и ее шотландский портал, ворота Остентор, Инзель-парк, да и остатки Римской империи тут повсюду. И да, множество музеев. А также окрестности, например, храм Вальгалла. Он входит в топ-20 всех памятников Германии, и я о нем уже снимал маленький ролик. Да что говорить, это любимый город короля Баварии Людовика I и императоров Священной Римской империи. Регенсбург – это настоящее сокровище Германии. Город сохранился до наших дней в отличном состоянии. Здесь на улочках города царит атмосфера средневековья, в которую тесно вплетены современные решения урбанистики. Местные жители умеют самоиронию и не обижаются на анекдоты о горожанах, и даже сами любят их рассказывать. Вот, например, знаменитая шутка о двух одинаковых ключах на гербе города. Регенсбургцу нужно два одинаковых ключа на один замок. Одним он открывает, а вторым ключом закрывает. От меня традиционное огромное спасибо за просмотр. Ставьте лайк, если ролик понравился, в комментариях дополняйте меня и исправляйте. Путешествуйте, дарите себе эмоции. На этом все. Всем добра и увидимся в следующем городе. Ах да, чуть не забыл. Главная визитная карточка города вот тут.